Шановні присутні, давайте ми будемо по черзі. Я бачу вже є представники до мікрофона. Задавайте, будь ласка, питання тільки по суті. І дуже велике прохання. Наш регламент вичерпується. Давайте на запитання до одної хвилини. Добрий день, мене зовут Мелій Іван Федорович. Я представитель активістів, які проводять борьбу за сохраніння цілевих насаджень в місті Україні. От являюсь членом радікальної партії. Значит, хочу сказать следующее. Наши активисты приготовили вот такой флаг. Мы чуть заранее вынесли, да, хотим обратить внимание, что сейчас с каждой постройкой дома в нашем городе, наш флаг в Украине, если вы помните, на месте домов там были зеленые насаждения, там была вода. На сегодняшний день мы видим практически уже эти реалии, которые есть. То есть этот флаг мы хотели презентовать нашему исполкову, пусть они повесят и иногда смотрят. Вот. Следующее скажу, у нас большая проблема с экологией. Вы все прекрасно это знаете. Вот. Вырубая каждое дерево, мы теряем свои легкие. Есть технические фильтры, которые стоят на нашей тест, а есть природные, которые нам подарили. То, что мы сейчас делаем, это просто крахобойство. Теперь хочу обратиться к аудитории, которая здесь сидит и все не секрет, какие-то имеют свои интересы по поводу, ну, неважно сколько будет, вот. я хочу вам сказать, что вы подумайте, что получил какие-то мизеры, да, вы оставляете здесь жить вашим детям, ваше наследство здесь будет, понимаете? с каждым домом бы целью, то есть, Только что говорили, что, что надо жить Хорошо, дома, молодежи. Хорошо, молодежи надо жить. Я вам будет, хочу сказать, будет, что у нас на строители 11, только в доме еще есть квартир свободных, которые тоже свободно покупают. И Ну подумайте, молодежи, надо детей устроить в садик. Про садик я вам скажу, ерунда полная. Мы уже слышали от Укржит на две достроился когда 11, 12, 13, 14. Обещали садик. Где? Нет. На последних этих сказали, что садика мы строить вам не будем. Большие капиталовложения. Забудьте о нем. Хорошо. Молодежи надо посещать больницы. Надо. Что у нас в больнице? Еле может выдерживать то количество населения, которое сейчас есть. Дальше. Построим очередной дом. Куда ходить в больницу? Где, где школа? Где садик? И это все обещание, поверьте мне, я про садик дам, что свои коллеги нам расскажут, когда мы просили сделать садик, уже в том нежилом помещении в доме 400 квадратов, что нам сказали, что в жилых домах садики строить нельзя. То есть это все дальше. Вот. Поэтому я не, не, я не задаю вопрос, я просто хочу еще раз, чтобы вы акцентировали внимание и подумали. Как жить дальше? Потом в этом городе. Мы застроим все. Получат, получат, да, деньги. Давай, да. Последнее еще хочу сказать. Последнее, да, не рассчитывайте на эти деньги, которые получат город. Они все равно будут потрачены без дарта. Я объясню ситуацию. 4 миллиона на сегодняшний день выделили 900 тысяч на Днепровский проспект. 900 тысяч. Как вы думаете, Реально когда вы деньги на деньги? Так вот задумайтесь, что вам важнее. Ну, каменные джунгли, заезжайте на Сахарки, посмотрите, какой там ужас. Одно дерево на два дома. Наши дети сейчас по 50 человек играются во дворах на площадке, там, где нету даже деревьев, понимаете, 50 человек по железным лестницам на Кирбаре. Давайте поважать Андрея Давайте, будь ласка, на сайт ваша коллега. Она стоит уже а, 2 часа.